За то, что совершило время, я сам прощу и сам воздам. Живое веко воплощение, я Бабич, я Шейхзада. Мустай Карим. Шейхзада Бабич стал воплощением судьбы башкирского народа начала 20 века, его надежд, разочарований и взлетов. Он родился 15 января 1895 года в селе Осян Бирского уезда Уфимской губернии. Сейчас это Дюртюлинский район Башкортостана. Отец, мулла Мухаммед Закир, ценил знания и привил эту любовь сыну. «Открой мне, книга, навсегда сокровища свои. Из чистых родников меня ты знанием напои. Скорей открой мне путь прямой среди кривых дорог. Пожар невежества залей водой прозрачных строк». А сын словно торопится жить. Он рано берется за перо и рано уходит из дома. В 15 лет Шейхзада едет в Казахстан учить детей. Для башкирских поэтов начала века такие путешествия становятся своего рода духовным служением и школой мастерства. Но Казахстан уже не тот, что был при Акмулле. Юноша видит голод и горе, бедность и неравенство, и все обращает в поэзию. Возмужал, и нежданно я солнце свое потерял. Перепачкана грязью стоит надо мною луна. Холодеет, как лед, и твердеет, как камень душа. Ведь тургайская почва лежит подо мною черна. В 1911 году Шейхзада Бабич поступает в Уфимское медресе Галия, лучшее мусульманское учебное заведение в России. Его любимое место — библиотека, а вечерами юноша на сцене. Музыкально одаренный, острый на язык, он становится всеобщим любимцем. Юмор Бабича искрометен, по книгам его эпиграмм можно изучать эпоху. Но в душе у поэта не солнце, а бури. Бабичу тесно в рамках традиционных форм, он достигает совершенства и виртуозно управляет ими. Поэту душно в ханжеском обществе, он смеется над ним и вводит в литературу образ дьявола-бунтаря. Юноше больно жить при классовом неравенстве. Он предрекает перемены и заранее присягает им на верность. Позабудь обиды и уныние. Если счастье надобно тебе, за свободу проведи отныне жизнь свою короткую в борьбе. В студенческие годы в творчестве Шейхзады Бабича звучит еще одна нота — ожидание. Поэт чувствует, самодержавие обречено, свобода рядом. Он торопит время и уже в 1916 году совершает неслыханную дерзость. Приносит в редакцию стихотворение. И все бы хорошо, но написано оно на чистейшем башкирском языке, том самом, на котором говорят и думают 1,5 миллиона людей от Волги до Сибири и от Перми до Оренбурга. Скандал. Но Бабич не преклонен. Отвергнутые газетчиками, произведения расходятся в рукописях и приносят поэту уже не славу, а любовь народа. И в этот миг я будто слышу песни счастья, воли и надежд. Рвутся из груди они все выше, чувствую, что близок новый день. Год спустя, в августе 1917 года, Бабич оказывается в Оренбурге. Там центр национального подъема. Проходят все башкирские курултаи. Там располагается башкирское и казахское правительство. Народный дом «Караван-сарай» становится родным домом поэта. Он возглавляет молодежную организацию «Тулкын», проводит благотворительные концерты, а потом избирается секретарем башкирского шуро, исполнительного органа при Курултае. В 23 года он фактически становится министром печати. Все надо начинать с нуля, и поэт работает сутками над организацией печатного дела, статьями в газете «Башкорт», агитационными листками и новыми стихотворениями.
Он призывает в бой, но страшно призывать на смерть. Шейхзада Бабич гонит страх, он готов умереть за родину. Пусть жертвой безвременно лягу, пусть юности минет пора, народу принес я присягу из золота и серебра. В середине февраля 1919 года было написано стихотворное обращение к башкирскому народу по поводу соглашения с большевиками. Важнейшее свидетельство гражданской войны и объяснение необходимости союза с красными. 18-го башкирское войско переходит линию фронта. 25 марта Бабич получает приказ перевести типографию башкирского правительства из села Тимяс в Мраково. Доехал он только до Зилаира. Тогда он назывался Преображенским заводом и был занят частями Красной армии. Его задерживают просто так, из ненависти, а дальше боль. После изуверских пыток Шейхзаду Бабича вместе с другими башкирскими мужчинами бросают в братскую могилу. Очевидцы говорили, что поэт был еще жив, и его сердце несколько часов продолжало биться в родной земле.